витаминно-минеральные комплексы. И сегодня я вам расскажу про несколько из них, которые, это программа минимум, что бы ни происходило, но эти 3 баночки, они просто должны быть каждый день. Дели – это революция в нутрициологии, это революционный просто продукт, содержит витамины, минералы, 3 запатентованные технологии, которые не имеют аналогов ни на нашем, ни на мировом рынке. Комплекс FX20, то есть это 20 фруктов, овощей, ягод спрессованных. Здесь минералы, хелатные минералы, это 2-я запатентованная технология. И 3-я – это комплекс АУС, алоэ, олигосахариды, чтобы все витамины и минералы максимально быстро доставлялись к нашим клеточкам. Более детально смахните вверх, я рассказываю про этот продукт, я пью его каждый день. Минимально вообще это по 1-2 раза в день. Лучше, если у вас физическая нагрузка, если умственная, напряжение, по 2-3 раза в день. Я пью по 2-2 раза в день, потому что кроме дейли я пью еще очень много других витаминов, поэтому моя дозировка по 2-2 раза в день. Еще один продукт, который я пью каждый день, это Арктическое море. Капсулы омега-3, омега-9, жирные кислоты. Смахните вверх и там посмотрите видео, где я рассказываю про этот продукт. Это просто, ребята, бомба. Хотя тут все бомба, да, но это обязательный продукт для детей. Это память, внимание, моторика, интеллектуальное развитие. Для нас с вами это профилактика инсультов, инфарктов, сахарного диабета, многих других заболеваний. Поэтому изучите, посмотрите. Омега-3 все уже понимают, что нужно пить, но как правильно выбирать, какие составы. Очень часто люди пьют, тратят деньги и не понимают, почему нет результата. Вот в этом видео я рассказываю, как правильно выбирать и почему мой выбор – это именно Арктическое море. 3-й базовый продукт, обязательный продукт, это кальций. С недостатком кальция связано больше 200 заболеваний. Кальций пьем каждый день. Очень важна формула кальция, какая она должна быть. Да? То есть здесь кальция-малат. Это самая современная формула кальция, которая очень легко усваивается, которая не вызывает мочекаменную болезнь, в отличие от кальция-карбоната. Поэтому изучите, посмотрите. Кальций пить нужно обязательно. Если начинается уже период полового созревания, это до 6 штук в день. Женщины менопауза, да, когда уже начинается, это 5 штук в день. То есть там повышается потребность в кальции. Гель алоэ и вот эта троица, это просто самая минимальная программа. Куда бы я ни ехала, они со мной всегда. Конечно, я Арджи тоже беру, но вот если спрашивают меня, что по минимуму? Минимум это дейли, кальций и омега-3.